Всем салам алейкум, под жироводом. Вот я на форуме искал, на YouTube канале, причина. Вот сегодня буквально у меня тоже застучал левая голова. Водительская сторона у меня леворулька. Бензин 3-литровый, двигатель 6G72 93-го года. Как бы я вот искал, что-то вот ответов так и не нашел. Но пришлось открывать. Головку скрыл. И нашел вот такую вот причину. Вот она. Видите, коромысла. Вот звук. Здесь находится компенсатор, гидрокомпенсатор. Вот он у меня просевший. Из-за него вот звук у меня был на левой стороне. Гидрокомпенсатор он у меня лежит. А гидрокомпенсатор выглядит вот так. Вот он. Вот он, гидрик. Вот он у меня, наверное, просевший. Из-за него у меня был стук. Я тоже испугался вначале. Поджерик. Бензин. Вот, если мое видео поможет кому-нибудь, пожалуйста, смотрите. Это получается вот с радиатора первый, второй, третий поршень, третий клапан, да, или как, я не знаю. Вот я тоже недавно приобрел эту машину. Вот такие вот у меня из-за этого стук был. Всем давайте пока.